для чего эта штучка нужна? Эта штучка нужна для того, чтобы песок, когда вы ручно делаете мойку, стряхуете вот так. Песочек туда уходит, называется пескоулавливатель в ведре находится. Вот. Специальное ведро. Тут еще крышку такую можно одеть. Можно даже на эту крышку вставать, если не достает до потолка. И... И мыть. Вот так сейчас сделаем, про Мы тут собрали, к примеру, песочек и сюда его. Вот так, сейчас мы сейчас пройдем. А капельки-то гляньте, как взлетают. а? а? Работа-то штука за. Работа все-таки вот за 20 злотых. О, блядь. Ха -ха, Прикольно. За 20 злотых работа.